Почетные члены журнала, заместитель директора городского театрального лицея, муниципальный советник города Кишинева Высотина Наталья Дмитриевна. Такой вот диплом на память о нашем мероприятии. Спасибо большое. Так серьезно. Очень серьезно. Напридумали, называется, да? Значит, следующий почетный член нашего журнала, учитель технологического воспитания Чиглей Марина Алексеевна. Редколлегия Шохерева Ольга Львовна. Северина Наталья Васильевна. Почтаренко Клавдия Викторовна. Гребнева Карина Константиновна, Карастан Станислав Демьянович, Пацека Олеся Александровна, Берлан Наталья Георгиевна. Ну а сейчас я хочу вам представить маленьких, самых маленьких, да, это исследователи рубрики «Значение птиц в жизни растений». Шохерева Ксения, Мисник Анастасия, Тонич Ирина, Кравец Кирилл, Трубина Пелагея. Исследователи рубрики «Птицы в литературе и музыке». Мысник Елизавета, Кашкадан Елизавета, Царев Михаил, Сергеев Никита, Ткач Анна, Литвинова Дарья. Исследователи рубрики «Птицы в загадках». Мазур Александра, Почтаренко Николай, Шапошникова Злата, Чешко Александр, Мельниченко Дарья, Чеботарь Мария, Куку Иван. Исследователи рубрики «Путешествие в мир птиц». Сообщения о птицах. Лавренцова Анастасия, Иванченко Тимур, Гребнева Валерия, Оля Полина, Чеботарь Дарья, Кабаченко Илья. Исследователи рубрики «Викторина». Карастан Кирилл, Иванчук Даша, Сакара Дарья, Литвиненко Богдан, Ковалев Клим, Осека Евгений. Исследователи рубрики «Птицы-синоптики». Сакара Анна Константиновна, Ирлан Наталья Георгиевна, Осека Олеся Александровна, Трубина Людмила Сергеевна, Келя Милен Андреевич, Кабаченко Петр Федорович. И постоянные читатели журнала «Птицы наши друзья», родители учащихся 1 класса. Ведущий, пожалуйста, на серединочку. Миллионы лет назад появились первые пернатые, и некогда мрачно населенный лишь динозаврами мир огласился птичьим пением. А еще через миллионы лет зашагал по земле человек, который смог оценить это пение. Поднял человек голову вверх, посмотрел в голубое небо, а в небе жаворонок поет, поет, заливается, трепещет крылышками. Пернатые прекрасно видят, и мы недаром говорим, зоркий, как сокол. Они прекрасно слышат и поют, без них скучно в осеннем саду, и мы радуемся их возвращению весной. Птицы дороги нам, как часть чудесной природы нашей Родины. Их мелодичные, веселые, звонкие песни, яркое пение оживляет природу, вселяет в нас бодрость и радость. Без птиц природа мертва. Первый весенний месяц. Прекрасная пора для всего живого. Пробуждается природа, и мы с нетерпением ждем наших друзей, пернатых странников, а они появятся вот-вот. Скворцы, жаворонки, Грачи, жаворонки, трясогузки, чижи, ласточки. Именно в это время проводится День птиц. Уже почти век орнитологи всего мира
мира традиционно отмечают 1 апреля, Международный день птиц. Начало этому празднику положено в 1906 году, когда была подписана Международная конвенция об охране птиц. В России День птиц появился в 1926 году по инициативе юных натуралистов. С тех пор День птиц стал массовым праздником юнатов. И сегодняшняя наша встреча является продолжением давней традиции. Пускай всегда такое быть в моей останется стране, встречать любовно стаи птиц, всем сердцем радуясь весне. Молодцы! Займите, пожалуйста, свои места, да, в группы. Итак, отправляемся в прекрасный многообразный мир пернатых по страницам журнала. Первая страница журнала «Значение птиц в жизни растений». Пожалуйста. Значение птиц огромно. Птицы – друзья человека. Они спасают урожай от вредных насекомых. Например, семья скворцов за день поедает 350 жуков, гусениц, улиток. Кукушка в час поедает около 100 мохнатых гусениц, а одна семья ласточек поедает за лето около 1 миллиона различных вредных насекомых. Я сама съедаю за ночь 728 мышей. Только одна моя семья уничтожает за год до 10 тысяч мышей и полевок, и этим спасать 20 тонн зерна. Грачи – постоянные спутники земледельца. За лето 3000 грачей истребляют 25,5 миллиона проволочных червей. Самая маленькая птичка наших лесов – королек, уничтожает от 8 до 10 миллионов насекомых в год. Мухоловка за 2 месяца уничтожает около 50 тысяч мух. А ведь мухи – злейшие враги, переносят дизентерию, брюшной тиф и другие болезни. Значит, птицы стоят на страже здоровья. Молодец! Я синица. Круглый год зимой и летом отыскиваю на деревьях вредных насекомых и их личинки. За сутки я съедаю столько насекомых, сколько вешу сама. А вся моя семья за гнездовой период может защитить от насекомых вредителей 40 яблонь. Только вот зимой нам трудновато. Кора покрыта снегом или коркой льда. Спасибо тем, кто нас подкармливает зимой. Летом мы вам пригодимся. Итак, вы поняли, например, что практическое значение птиц велико. Птицы издавна привлекали внимание человека. Людей восхищало их яркое оперение, мелодичное пение, стремительные полеты. С птицами, звонкоголосым соловьем, жаворонками, смелым соколом связаны самые поэтические образы в творчестве всех народов. Итак, давайте поближе познакомимся с прекрасным миром пернатых через произведения литературы и музыки. Молодцы! Спасибо большое за эту интересную информацию. Далее мы хотим вам представить вторую страничку журнала «Птицы в литературе и музыке». Весной птичий гомон с побеждающей силой приветствует возрождение природы, и нам хочется говорить стихами. Тает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весной, заслышат скоро соловьи, и лес оденется листвою. На солнце темный лес зачал, в долине падали оттоки, и песню ранее запев в лазуре жарила в звонке. Около
страничка журнала «Птицы-синоптики». Пожалуйста, вам слово. Сейчас проведем небольшой конкурс «Птицы-синоптики», который нам позволит узнать еще одно значение птиц для предсказания погоды. Итак, слушайте внимательно вопросы. Первый вопрос. Итак, первый вопрос, ребята. Как реагируют многие птицы на приближение дождя? Пожалуйста, ваши варианты. Кирилл. Когда начинается дождь, когда начинается дождь, то ласточка летит ниже. Так, еще хорошо, какие молодец. ответы, Илюша? Птицы замолкают и летают ниже. Так, еще Ваня. Хорошо. Птицы улетают в свои гнезда, прятаться от дождя. Так, еще вот Никита хочет ответить. Вороны каркают, когда пойдет дождь. Вороны каркают, когда пойдет дождь. Вот так вот. Хорошо, хорошо, правильный ответ. Никита, то есть вороны предупреждают всех, да, говорят, идите, прячьтесь, дождь идет. То есть птицы умолкают, прячутся в густой листве. Но это после того, как ворона прокаркает. Спасибо большое, спасибо. Следующий А у вопрос. меня такой вопрос. Вот скажите, какие явления в природе связаны с поведением воробьев? Как их объяснить? Как воробьи себя ведут? Очень интересно, пожалуйста, ваши варианты ответа, Маша. Они себя очень... Громче. Они прыгают и ведут себя, ну, как это, возбужденно. Возбужденно, да? Хорошо, еще какие варианты, Кирилл? Ну, воробьи пытаются шагнуть, а у них получается прыжок. Но они стараются шагнуть, но у них все равно не получается. Ксюша, твой ответ, спасибо. То, что они любят прыгать в воде. Так, хорошо, пожалуйста, Наташа. Я вам подскажу. Смотрите, если воробей напыжился, то говорят, будет дождь. Если он купается в пыли или сидит в пыли, тоже говорят, что будет дождь летом. Вот так можно определить погоду по воробьям. Молодцы, спасибо, очень интересно. Следующий вопрос. Ребята, у меня есть такой вопрос. Я сама не знаю. Честное слово, первый раз этот вопрос. В какую погоду зимой предвещается гусь? Предвещаю гусь, поднимая лапу. лапу. Вот интересный вопрос. Я тоже не знаю ответа на этот вопрос. Пожалуйста, какую погоду зимой предвещает гусь, поднимая лапу? Пожалуйста, Лиза. Мороз. Мороз. А еще, Маша, Дожди. дожди. А еще Клим. Ваня. Буря. Еще Климушка. Метель. Метель. Снег. А правильный ответ? А кто сказал мороз? Правильно. Молодцы. Умнички, молодцы. Спасибо. Очень интересно. Следующий вопрос. А как вы думаете, почему птичку назвали зяблик? Как интересно. Пелагеюшка, как ты думаешь? Настя, как ты Потому думаешь? что она зевает. Зеваешь, да? Интересно. А как Лера думает? Потому что она всегда зябнет и мерзнет. Так. А еще кто как думает, Ксюша? Потому что он боится холода. А Миша как Потому думает? что он худенький. А Ира что думает? Кирилл. Потому что он мерзнет в холодное время. А правильный ответ? Если зяблик прилетел, значит похолодает. Спасибо, спасибо большое. Спасибо. Следующий вопрос. Милен Андреевич, пожалуйста. Первый класс. Почему птицы вьют гнезда на солнечной стороне? Какое лето они предвещают? Теплый. Красивая ручка поднята. Даша Литвинова. Они предвещают лето теплое. Теплая, да? А еще Илюша? Солнечное. Солнечная. Тимур, твой ответ? Жаркая. Ванечка? Теплое. Теплая. Да, Ярко. а правильный ответ? Ну, раз птицы вьют гнезда на солнечной стороне, значит, они пытаются согреться чуть-чуть, а значит, лето будет, скорее всего, прохладненьким и холодным. Спасибо большое. Спасибо, спасибо. Так, следующий, последний вопрос. Почему, если ласточки летают высоко, это к хорошей погоде, а если низко, это к дождю? Вот интересно. Пожалуйста, Женя, как ты думаешь, почему? Хорошо, Тимур, как считает? Потому что когда они высоко летают, нет дождя. Когда начинается дождь, они по низу летают. Да, как интересно. Пелагея. Потому что ласточки, когда наверху, они больше чувствуют, что дождь, а внизу... Хорошо. Илюша.
будет крылья и будет сложнее летать. Ну и Елизавета что хотела сказать? Они ловят насекомых. Ловят насекомых. Пожалуйста, Людочка. Насекомые прячутся от дождя. А насекомые прячутся от дождя. Правильный ответ, Людмила. Они поднимаются за насекомыми вверх при теплой погоде, Да. а когда дождь, насекомые у них крылья становятся влажными, и они опускаются, и ласточки опускаются за насекомыми. Очень интересно. Спасибо большое. Спасибо. Очень интересная информация. 4-я страница журнала «Птицы в загадках». Пожалуйста, громко и четко. Всю ночь летает, мышей добывает, а станет цветок, летит хоть в Даша, сова. верно? Покажи свою маску совы, какая красивая. Вот так ее представь. Молодцы. Следующая загадка. Коля. Он внезапно появляясь, набирает высоту, или воды крылом касаясь, смоет клювик на лету. В синем небе он высоко, то мелькнет, то прозвенит. Даже самый быстрый сокол медленнее его летит. Пожалуйста, Пелагея. Чиж. Стриж. Да, какая красивая маска у Коли. Так, следующая Злата, пожалуйста. Гнездо своем в поле вверх, где тянутся растения, его и песня, и полет вошли в стихотворение. О какой птичке идет речь, Миша? Жаворонок. Совершенно верно. Молодцы. Следующая загадка. Саша Чушко. Говорят, что эта птица в дом приносит малышей, на домах она гнездится, любит змей ловить мышей. Даша. О какой птичке идет речь? Дятел. Аист, покажи свою маску, мой хороший. Спасибо, умничка. Следующая загадка. Настя Каминская. Простая буква Я. Ну что же, коль 40 раз меня повторишь, так сразу птицей стану я. Вам всех известные друзья. Какая птичка идет речь, Ирина? Сорока. Сорока, совершенно верно. Даша Мельниченко. Символ мира, Молча. это птица, ей на месте не сидится. Письма носит на себе и всегда на цене. Так, Кирюша? Голубь. Голубь, голубь, хорошо. Ванечка, твоя загадка. Это старый наш знакомый, он живет на крыше дома. Длинноногий, длинноносый, длинношей, безголосый. Так. Он летает на болото за лягушками в болото. Хорошо, Богданчик. Гусь. Тишина. Лерочка. Аист. Спасибо, какая красивая маска, да? Как на доме на карнизе прилепила птичка снизу гнездышко, как ласточка. Эта птичка ласточка. Молодцы, умнички, молодцы, команда. Я хочу буквально немножечко добавить, да, с началом весны каждый ученик нашего класса свил свое весеннее гнездышко из стихов, песен, загадок, интересных фактов, да, вот они представлены, если у вас такое желание, можете потом поближе подойти и посмотреть. Спасибо большое, команде. Следующая, 5-я страничка журнала «Путешествие в мир птиц». Сообщение о птицах. Полная тишина. Что позволяет большинству птиц быть первоклассными певцами? Французский ученый, верный на опыт с петухом, доказал, что главный звуковой аппарат птиц – это сирингс, нижняя гортань. Находится она на границе между трахеей и бронхами. Представляет камеру с голосовыми перепонками, издающие звуки. Кроме этого, в каждом бронхе есть голосовые щели. Действуют они независимо друг от друга. В этом огромное преимущество. Птицы могут дать сразу 2 ноты. Очень интересная информация. Умничка, молодец. Дятлу издавать звуки помогает клюв, а петухам калибри, глухарям крылья. Так, очень интересно. Ребята, а вы знаете, что при длительных перелетах птиц попутным служит встречный ветер? Он дает опору крыльям, ускоряет и облегчает полет.
а ветер, дующий по направлению, замедляет движение так, что при длительных перелетах птицы вынуждены сделать остановки на несколько дней. В Древней Греции северные ветры назывались птичьими, так как именно с ними, точнее против них, в Грецию через Средиземное море из Африки после зимовок летели перелетные птицы. Спасибо большое, очень интересно. Спасибо. Все ли птиц для выведения птенцов строят гнезда? В нашей стране кукушка очень известна. Гнезда она не бьет. И интереса к собственным детям не проявляет. Ее за это осуждают. Но мало кто знает, как она дошла до жизни такой. А предки кукушек были вполне домовитыми птицами. Но отсутствие мест гнездования заставляло многих из них решать эту проблему жилищного кризиса за счет других гнездостроителей. Спасибо. Спасибо. Таких птиц называют гнездовыми паразитами. Видимо, кукушки долго искали выход из своего положения, прежде чем бросить своих детей на произвол судьбы. Но есть кукушки, например, южноамериканские, которые строят гнезда. Делают они так. Собираются небольшие компании, строят общее большое и глубокое гнездо. Затем самки туда откладывают от 15 до 20 яиц, которые одновременно высиживаются несколькими птицами, одновременно меняют. Тогда птенцы вылупляются и выкармливают всем миром. Спасибо большое, спасибо. Шестая страничка нашего журнала «Викторина». Пожалуйста. Почему орлы не летают над морем и лесом, а буревестники гибнут на суше? Орел – птица парящего полета. Он планирует на своих широких крыльях, используя потоки воздуха, восходящий от нагретой солнцем поверхности Земли. Над морями и лесами таких потоков нет или очень слабы. Орлы теряют опору и вынуждены лететь, махая крыльями. Но к такому полету они плохо приспособлены. Буревестники прекрасно парят над поверхностью моря, используя порывы ветра и завихрение воздуха над волнами. А над сушей они не могут летать долго и гибнут. Спасибо, очень интересно. Какие птицы летают быстрее других? Самый быстрый полет у стрижа 144 км в час. Молниеносно летают ласточки за насекомыми, а также и хищные птицы. Когда птица поет громче, в полете или на ветке? В полете так, как при каждом взмахе крыльев растягиваются воздушные мешки, и воздух более сильной струей поступает в голосовой аппарат. Какая птица совершает самый длинный перелет? Откуда и куда? На какие расстояния? Разная крачка сместится в Арктике, а улетает в Антарктиду, где наступает лето. Протяженность ее пути 15 тысяч километров. Интересно. Как объяснить выражение «птица сеет лес»? Дрозды, свиристели, сойки, глисты и другие птицы питаются ягодами и семенами растений. В полете желуди и семена теряются. Семена от ягод не перевариваются и через кишечник выбрасываются, а потом прорастают. Спасибо, спасибо. Громче, пожалуйста, Вырубили в лесу дуплистые деревья. И что же? Крепкие молодые деревья были съедены вредителями. Лес погиб. Какая связь между этими явлениями? В дуплистых деревьях жили птицы, которые питались насекомыми вредителей леса.
Спасибо. И последний вопрос. Самые маленькие птицы в мире. Колибри. Спасибо большое. Спасибо. 7-я страничка нашего журнала «Охрана птиц». Несмотря на большое значение в жизни человека, птицы порой хищнически истребляются. На Земле за последние 350 лет исчезло 150 видов птиц. И будущее этих птиц зависит от нас, от того, как мы будем их охранять. Так, ребят, скажите мне, пожалуйста, что собой представляет Красная книга Республики Молдова? Пожалуйста, Тимур. Эта книга не совсем обычная. Так. Красный цвет обозначает сигнал тревоги, надвигающейся опасности. В этой книге занесены растения, птицы и животные. Так, еще что вы знаете о Красной книге Республики Молдова, Ксюшика? Даже там написано животные, растения, птицы, которые на грани Исчезновение, да? Еще, Ваня. В Красной книге занесены растения, животные и птицы, которые могут уничтожить. Под угрозой уничтожения, Ну да? да. Хорошо. Пелагея. На зеленых страницах книги, красной книги, на зеленых страницах занесены животные, которые еще много. Хорошо, спасибо, Полиночка, спасибо. Давайте дадим возможность ответить Климу. Это его рубрика, да? На зеленых Пожалуйста. страницах написаны животные и растения, которых еще много. На желтых страницах животные и растения, которых осталось меньше, но которые еще могут выжить. На красных страницах животные и растения, которых осталось очень мало. И на белых страницах животные и растения, которых нет. Умничка, молодец, умничка. Ребята, спасение невозможно без специальных мер. Как вы думаете, какие это меры? Что мы можем сделать? Пожалуйста, Илья. Делать заповедники. Делать заповедники. А правильнее как? Кормить птиц зимой. Кормить птиц зимой. Еще, Ваня. Делать им скворечник. Так, еще, Анечка. Еще, Тимур. Надо на животных, на птиц охотиться. Вот, еще, Лера. И разорять гнезда. Так, еще, как вы думаете, Лиза? Строить кормушки, да? Ребят, мы тоже можем охранять птиц. Это так просто. На нашей боковой части, да, представлена такая рубрика «Охрана птиц». Давайте с вами попытаемся сейчас дополнить определенными правилами. Пожалуйста, первое правило по охране птиц. Не кричать в лесу, не включать музыку.